Михаил Борисович, вот я полагаю, вы с Путиным не встречались после освобождения, я об этом даже уверен. А вот что бы ему сказали, если вдруг такая встреча состоялась бы? Я понимаю, что это все условно. Я не думаю, что нам э, с президентом Путиным есть что, что друг другу особо сказать. Я думаю, что он все понимает про меня, а я все понимаю про него. У нас сформулированы позиции. Я сторонник демократического государства. Я сторонник построения постиндустриальной экономики. Я считаю, что человек ⁇ это самое главное. Свободный человек ⁇ самое главное. Владимир Владимирович у нас считает несколько иначе. Он считает, что у него есть миссия. Его миссия заключается в том, чтобы захватывать для России новые территории, и что, поскольку России Господь Бог дал природные ресурсы, то в принципе заниматься вопросами экономики знаний совершенно нет необходимости. Но эту его позицию высказал его товарищ Ковальчук. Я думаю, что это большая ошибка. И это то противоречие между уже состоявшимися людьми, которое вряд ли может быть разрешено в процессе разговора.